вообще книги. Документальная книга именно вот Троицко-Печорск называется и документально описывает его историю. У меня единственная, потому что это, в общем, не художественная литература, она как бы для писателя не имеет такого значения, хотя это было сделано по заказу еще тогда Троицко-Печорского райкома к 300-летию села, который отмечался в 1974 году. Ей 40 лет уже, поэтому она... Это последний экземпляр, предпоследний я Коле Бажукову подарил, он просто меня выпросил года 3 назад. Вот. А стихи, ну, они не то что вот строго тоже документально как-то посвящены Троицко-Печорскому, а тем той жизни, тем делам, которые мы там делали. Я вот туда попал после окончания, я сам из Саратовской области родом, но после окончания Московского лесотехнического института, первого из 3 своих вузов, я вот был распределен в Трест Печор-Лесосплав и провел преддипломную практику 5-месячную, значит, в селе Дутово. Работал там мастером сплава. А уже через полгода с дипломом в кармане приехал, был направлен тем же Трестом Печор-Лесосплав в Среднепечорскую сплавконтору ну, с центром в поселке Митрофан-де-Кост. И вот там несколько лет, несколько навигаций работал. Тогда это были 60-е годы, там, в общем, жил очень пестрый народ, ну, вы, старожилы района, знают, что там было очень много вот еще сталинских спецпереселенцев, самых разных, так сказать, наций, там, языков, там, и прибалты, и западноукраинцы, западной Беларуси, и, в общем, много других, и там, даже пленные власовцы, полицаи и так далее. Но поэтому я был потрясен, когда увидел, что вот 80% населения и людей, работающих со мной, вернее, уже и их сыновей, потому что их сыновья уже были взрослыми в это время, через 20 лет после войны, и поэтому с некоторыми из них я дружил. Вот кто-то на катере возил меня там к местам работы и так далее. Вот. И тем не менее, это был материал для будущей моей прозы, потому что материал был, много было драматического в жизни этих людей. И вот это все в основном отражено в книге «Спас на Печоре», главной моей, я считаю, книги, которая как раз посвящена вот этой стране жизни Троицко-Печорской. В основном первая половина ее посвящена этой стране жизни, а потом уже там где-то с 60-х годов там начинают преобладать вот дети тех спецпереселенцев, затем приезжают по оргнабору, там тоже были всякие очень драматические события, когда в одну бригаду на лесосеке попадали 2 брата, то есть приезжал брат по оргнабору, а там первый его брат, как полицай, там 10 лет, так сказать, прожил, а потом уже остался, завел семью и там спокойно работал тоже и прочее. И они вот случайно так вот встретились в этой лесосеке и снова схватились за топоры, бросились друг на друга, потому что они в войну воевали по разные стороны баррикад. Ну, это все для моей прозы пригодилось, поэтому эта книга очень была востребована в Троицко-Печорске. Туда сразу вот за первые 2-3 года после ее выхода ушло, наверное, экземпляров 300-400. Вот, мне пришлось ее потом досдавать, потому что здесь люди стали требовать. Это единственная книга на тему о спецпереселенцах. Вот. И поэтому я сейчас прочту, чтобы поднять как бы вот настроение, переключить его на
прочту какие-то лирические стихи. Берега в черемуховой пене, между ними запань в полукруг, птичье несмолкающее пенье и плоты пахучие вокруг, а в придачу сине-белый катер, светлая печорская вода, разговор десятницею Катей, я бы здесь остался навсегда. Да глаза бессонницею сводят, мускулы натружены багром, солнце диск воды испив восходит, как язык пожарища багров, отголоском катерной сирены разгуделось рядом комарье, но, дождавшись окончания смены, отстояв на западе свое, шагом от усталости неровным трапами на берег я сойду, оглянусь во след плывущим бревнам, долгим взглядом обниму страду. Я не зря в котле варился этом, знаю, лес мой нужен где-нибудь, и река черемуховым цветом украшает мне обратный путь. Из боя приходил и с ног валился я, женщина с изломанной судьбою влюблена тогда была в меня. Про нее судачили в поселке, что попалось на больших деньгах. Я однажды синие наколки разглядел у Нади на руках. И еще заметил, как надтреснут голос, что был все-таки хорош, когда пела лагерные песни, от которых нас бросало в дрожь. Видно, моего, боясь паденья, наш парторг надежду прогонял, но совсем не злое наважденье задержало рядом с ней меня, ведь в ее глазах устало грустных сквозь блажную хмарь увидел я до того пронзительное чувство, что шутя отталкивать нельзя. Забывалось в той страде любое, одного не смог я позабыть. Женщина с изломанной судьбою крепче прочих может полюбить. Я точно знаю, любишь ты меня, как ни стара, ни стерта эта фраза, что полюбила с первого же дня, когда случайно встретились мы сразу. Пусть показался я тогда тебе немного странно, может, даже диким, но так случилось, что в твоей судьбе я стал с тех пор страданием великим. Я светом стал святым твоим очам, в пустыне дней оазисом зеленым, и ты рыдала тихо по ночам, кляня любви своей неразделенность. А я, что я? И я страдал в ночи, кусая неизласканные губы, а завтра днем не упрекай, молчи. Я знаю сам, я был с тобою грубым, я говорил, не подбирал слова и ранил ими так порою больно, а ты молчала. Хоть была права, что был я рядом, тем была довольна. Зачем же я обоих нас гублю, а ты опять сидишь покорно рядом, и, может, под недобрым чьим-то взглядом при всех кричу я тебя люблю. Северная песня. Это я посвящаю, вот последнее стихотворение, нашему землячеству, нашей, в общем, так сказать, общей вот, родине Печорской и нашему содружеству. Сейчас, на нее написано, как и на многие, чуть не наполовину вот стихов в этой книге, а здесь больше 300 стихов, написаны песни с моим композитором Марком Новоселовым. Мне женщину хотелось привести в свой дом. Я мечтал о ней ночами,
А днем я к ней отыскивал пути и находил, но отступал в отчаянии. Но как я приглашу ее домой, где и присесть ей не нашлось бы места, ведь, насмеявшись тайно надо мной, меня бы скоро бросила невеста. Собаку мне хотелось завести, чтоб скрасить час вечернего досуга, но надо место во дворе найти и конуру для преданного друга. А я отдал соседу свой сарай и под окном единственную грядку. А значит, о собаке не мечтай, и никто не тявкнет рядом для порядку. И кошку мне хотелось завести. Ее уж ты прокормишь, как не бедствуешь, что проще тут. Котенка привести, и будет он мурлыкать по соседству. Держать я кошку, впрочем, затевал, и мне мила была кошачья шалость, но я подолгу дома не бывал, и бедная со мною распрощалась. А жизнь идет, уже давно идет не на подъем, уже закат мне видится во мраке, и нету до сих пор в дому моем ни женщины, ни кошки.